Ань, смотри, это собор Николы Белого. Как подсвечивает красиво. Серпуха, ты здесь? Вчера! Это был самовар. Ну, совсем большая. Греются. Вань, пойдем погреемся. Интересно же. Кстати, тепло. Да. А потом пойдем. Здорово, да? Только красиво. Внизу попкорн. У нас тоже есть такие бочки старые на даче. Давай не найдем везде. Я даже не видно. Капец, я как террорист выгляжу. В общем, вот так проходит праздник, не знаю, ничего не видно, не знаю, выложу ли я это видео, скорее всего, да, но не было. Вот. Тут, короче, Ваня фоткается. Но его тоже не видно, вообще даже не видно. Вот. Но очень круто наблюдать с горы. Вообще, надеюсь, меня слышно хотя бы. Мы идем, похоже, в магазин, а потом в 7 часов придем на салют. Сейчас я подожду Ваню. Его там вон видно немножечко. Кстати, тут тоже вид красивый. Вот. А вот и я. Надеюсь, слышно. Хотя бы, надеюсь, меня слышно, да. Я не знаю, что снимать, потому что вообще ничего не видно. Кошмар. Калинка, калинка, калинка моя, саду ягоды, малинка, малинка моя.